Ребят, приветствую всех на своем канале. Хочу поделиться своими мыслями. Накатал почти уже 1000 на машине. Шкода Октавия 1.6 АКПП. В принципе, нормально она едет, потому что там кто-то говорит, что она не едет. Ну, кому что от машины надо. В принципе, мне хватает для работы в такси за глаза. И для себя, в принципе, и хватает. Я ее брал не для гонок, для обычной там, повседневной езды, для работы в такси. Поэтому как-то так, ребят. Что могу сказать? Все, в принципе, в машине нравится, но есть какой-то косяк в задней подвеске. На небольших там ямках, кочках что-то, блядь, слева сзади что-то стучит. Не пойму. Ну, может, паука, но вряд ли. Я ее, конечно, сниму, проверю этот момент, но почему-то что-то такое именно как будто в заднем левом колесе или стойке что-то такое. Может, стакан вот на стойке стучит, непонятно. Ну, неприятный звук такой. Поэтому как-то так, ребят. Может, у кого-то что-то было. Я просто слышал, там на А7 Шкодах была проблема с стаканы пластиковые, по-моему, на стойках задних стучали. А на 8 еще информации, в принципе, особо никакой нет в интернете. На ютубе тоже. Поэтому, может, кто-то сталкивался с такой проблемой, кто-то что-то посоветует, ребят. Так, в машинке мне, в принципе, все нравится. Чехольчики, ну, я уже показывал, да, кожа прямо вот смотрится вообще бомбически. Поэтому, ребят, так. Единственное, что вот мне вот это не нравится, что что-то стучит. В принципе, машина классная. Ладно, всем пока.